Всем привет, с вами Дикей. Я приветствую вас на канале G-Long. И сегодня, наконец-таки, мы переходим к следующему этапу нашей сборки двигателя. Итак, так как все клапана уже были притерты полностью, все, что можно было сделать, мы уже сделали. Сегодня мы будем устанавливать головы блока цилиндров на блок, затягивать, а также выставлять метки цепи. Все это я буду показывать, рассказывать, ну и дам свою небольшую резолюцию по итогам, насколько это было тяжело для меня самостоятельно сделать. Итак, смотрим. Берем переднюю крышку двигателя и наносим на нее герметик по краям, для того, чтобы масло и антифриз у нас не просачивались. Так вот, нанесли герметик на переднюю крышку двигателя. Вот он. Теперь будем его устанавливать на сам блок цилиндров. Что касаемо блока цилиндров, мы поставили успокоители 3 штуки и пропустили по ним цепь. Как выставляются метки? То есть метки начинают выставляться с первое. Сюда ставится шкив. На шкиве выставляют 40 градусов, чтобы было ровно вертикально. То есть если это вверх, да, это вверх у нас, это низ. То есть вверх должно смотреть четко вверх 40 градусов. Как только мы выставили, да, с обратной стороны, то есть с нижней стороны, если здесь присмотреться, вот она метка, вернее, на цепи находится золотистое звено. Оно должно совпадать с отливом на резиновой прокладочке. Вот, на резиновой прокладочке, которая находится на звезде шкива. И от нее начинаем уже двигаться в разные стороны. То есть, получается, останавливаем успокоителя. И вот таким образом его располагаем, чтобы оно вот так вот у нас стояло. Далее сейчас мы установим крышку переднюю. Затем перевернем двигатель. И уже будем вставить, вернее, головки блок цилиндров, затягивать их и уже надевать цепи на звезды распредвалов. И там уже покажу, как выставляются метки по звездам распредвалов. То есть начинается все с вот этой метки. С метки на шкиве. Самое главное. Вверх должно смотреть 40 градусов. Снизу находится налив пластиковый на резиновом уплотнителе вот этом. И метка на цепи золотистая должна совпадать с наливом. Мы установили крышку переднего двигателя на блок цилиндров. Естественно, все метки пока у нас слетели. Цепь двигается, как ей хочется. Самое главное для нас это метка, которая находится снизу. Вот здесь. О которой я говорил. Она здесь проглядывается. Это самое важное. Вот даже ее видно. Это звено видно. Окошечко смотрело. Сейчас сальника распредвала, вернее, коленвала здесь нету. Да? Вот, его, в принципе, хорошо видно. Сальник коленвала я буду ставить в самую последнюю очередь. Вот. Самое главное для нас, что сейчас будет установка идти головок блок цилиндров. Да, я буду их протягивать, расскажу, какая здесь будет протяжка. Ну, естественно же, после установки. И затем уже будем смотреть, как выставлять метки по звездам. Смотрим. В таком виде сейчас находится двигатель. Что было сегодня сделано? Первое. Естественно, были затянуты головы блока цилиндров. Правая и левая. Сейчас я расскажу, как это сделалось. Далее. Были заменены сальник коленвала, ну, где вставляется шкив, на колено одевается. Также были частично выставлены метки. Ну, практически по меткам закончили, да, вот. Если обратить внимание, то одного распредвала нету. Объясню почему. Потому что вот здесь внутри должны стоять два болта. Да. То есть те болты, они были немного с растянутой резьбой, и я принял решение завтра с утра просто подоехать и их докупить
поставить новый, чтобы это все было уже капитально стояло. А так, что касается меток, метки уже выставлены по основным валам, да, то есть первое смотрим. Вот у нас есть это впускной распределительный вал, это выпускной. То есть это открывает впускные клапана, этот выпускной. Метки. Что касаемо меток, здесь у нас получается первое. Вот здесь точка. Вот, где мой палец? Прям вот. Точка, она стоит вровень с плоскостью головки блока цилиндров. Вторая точка. Вторая точка находится здесь вот. Две точки на выпускном валу, одна точка на впускном, также находится ровно. И последняя метка находится вот здесь. Если обратить внимание, света мало. Сейчас сделаю света побольше. Вот сейчас более-менее получше видно стало. Вот, если прям приглядеться хорошо, вот раз и два. Видите, раз меточка, два меточка. И центр между меточками находится также в плоскости головки блока цилиндров. Да? То же самое происходит здесь. Здесь еще не одето, не затянут болт. И также нету диска. Вот. И мы здесь также видим вот точка. Она находится в плоскости. Чуть-чуть, когда натяжка, когда мы установим второй распредвал и установим болт натяжителя цепи, он немножко поднимется вверх, и то есть будет ровно в плоскости. Дальше также здесь вот эта точка, она будет ровно стоять с двумя точками на распределительном валу. И также вторая точка второго распредвала должна быть в плоскости с головкой блока цилиндров. Самое основное, с чего нужно начинать, да, я уже говорил, нужно шкив. Перед тем, как устанавливать, берется шкив, вот он. На шкиве, сейчас мы, правда, плохо будет видно, потому что он немножко уже такой покоцанный весь. Но здесь есть градусы, да, и нам нужно выставить первым делом на шкиве ровно 40 градусов. То есть вставляем шкив, выставляем на нем ровно 40 градусов, для того, чтобы эти 40 градусов смотрели четко вверх. Да? И вот здесь снизу, там где в окошечке проглядывается звезда коленвала, есть такой резиновый наплывчик. Ну, такая прям, как бы такой бугорок. И вот этот бугорок тоже является своеобразной меткой. И на этом бугорке, вернее, бугорок должен находиться четко по центру золотистого звена. Ну, золотистого или черного, смотря какую цепь ставить. Вот, с этого все начинается. А затем уже также перепрыгиваем на первый вал. Вот он. Видите, золотистое звено. Оно должно быть посередине четко с буквой L. Вот типа левая сторона, левые распредвалы. И вот он идеально ровно. С буквой L. Это то, с чего начинается. Потом также вставляется этот второй распредвал, который отвечает за выпускные клапана. И уже начинаются подгоняться эти вот метки, что все стало ровно, как говорится, в плоскости по диагонали. С этой стороны немножко по-иному. То есть есть буква R. Вот она, буковка R. Здесь также звено золотистое одно есть. Да, ну как у кого-то черный может быть. И она также должна находиться ровно идеально напротив буквы R. Ну и по аналогии также вставляется потом плоскость. Плоскость. И когда это все выставится, метки будут установлены корректно. Естественно, потом, завтра же, когда я поменяю уже болты, я буду добавлять, наверное, я установлю крышки, клапанные крышки, а также эти смотровые крышки, которые впереди стоят. И там есть два магнита, вернее, два датчика, которые отвечают за обороты, скорее всего, коленвалов. Они снимаются, и вот эти вот
маркера, грубо говоря, да. Вот, один маркер здесь по кругу что-то написано, вот он второй. Они должны одновременно тютелька в тютельку появиться в обоих окнах. Но это я еще покажу уже завтра. Опять же, когда докуплю все, что осталось. Что касаемо теперь затяжки ГБЦ. Ну, да, затяжки ГБЦ. Здесь получается у нас 10 болтов. 2, 4, 6, 8, 10. Вот. 10 болтов. Начинается затяжка с середины. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, ну и 9, 10. Вот так. По очередности не затягиваются. Затягиваются они на обеих башках абсолютно, ну, идентично. Поэтому на примере одной головы буду рассказывать, как это было сделано. Для того, чтобы это затянуть, грубо говоря, в каждой упаковке, которая идет, с прокладкой головки блок-цилиндров, есть некая аннотация. Одну я уже использовал, но все грязные показывать не буду. Вот есть, осталось чистить. Здесь мы видим о том, что здесь написано, какой по счету какой болт за каким затягивается, да, на каждой голове, а также показана сила натяжения. То есть у нас болт 11 мм, поэтому мы используем шкалу вот эту первую. То есть получается, сначала мы их вставили, дальше протянули каждый по очереди на 20 ньютон-метров, затем тут же протянули их до 40 ньютон-метров и первый раз прошлись, каждый болт протянули на 90 градусов. И, в принципе, можно не ждать никакого времени, сразу же протягивать его по второму кругу на 90 градусов. То есть получается сначала 20, 20, ну там 20, потом каждый 40 протянули, и потом, получается, поставили раз, хлоп, 90. Также все на 90 градусов протянули, и по второму кругу еще раз. Все на 90 градусов протянули. Вот, после этого она полностью усаживается и пропускать не будет. Теперь, что касаемо сальника. Сальник желательно заменить коленвала, потому что он стоит не так дорого. Да, то есть мы потом, конечно же, уже ближе к концу сборки вернемся к нашей смете, добавим по ценникам по всему, посмотрим, сколько было затрачено. Я сейчас не буду смотреть сальник, он стоит там копейки, до там рублей 300 что ли. Вот он стоит новенький. Вот старый я уже поместил в пакетик со старыми деталями. Он устанавливается вообще легко, руками практически. Вынимается он, выбивается элементарно с той стороны, а потом, когда вы уже собрали, вот в таком виде, я только что буквально вставлял. Направляем пальцами сначала, прожимаем, затем берем головку любую, да, прикладываем и молоточком аккуратненько по кругу, чуть-чуть буквально пробиваем, для того, чтобы он встал вровень с плоскостью передней крышки. Вот. Ну, в принципе, это и все. Оговорюсь о том, что выставлять метки в одиночку одному, ну, очень тяжело, реально тяжело, потому что все двигается, где-то надо что-то держать, вдвоем это будет гораздо легче сделать. То есть сложного, в принципе, ничего нету, но именно одному делать это очень сложно, очень сложно. Вот. Так что вот так. В принципе, что у нас осталось? Завтра мы доделаем последний распредвал, после чего мы начинаем уже стыковать. Да, доделаем распредвал, устанавливаем клапанные крышки, проверяем на последние метки для того, чтобы видеть, что у нас все четко стало идеально. Вот, затем мы спариваем, вывешиваем двигатель, спариваем его с коробкой и начинаем процесс установки двигателя на автомобиль. Смотрим. Также говорюсь по поводу снятия звезды распредвала. Вот. Звезда ГРМ распредвала снимается нереально тяжело. Объясню почему. Потому что здесь находится болт, который затянут просто, ну, нереально. Для того, чтобы снять его, нужно одному держать его здесь с помощью головки, да.
а другому с помощью большого рычага с торксом внутренним. Вот тут есть отверстие, там торкс находится. С большим рычагом, естественно, его давить. И тогда он будет раскручиваться. Но у нас это не получилось. Вот, мне пришлось, конечно, прибегнуть к небольшой помощи человека стороннего. Вот, попросил тут, были люди. Человек держал рычаг сзади торкса. Да, а мне пришлось с помощью пистолета пневматического, вот, кстати, отстрелить этот болт. Потому что вручную этого сделать было нереально. Вот. Ну, в любом случае, как говорится, эти распредвалы я устанавливал без снятия звезд, да, то есть я их помещал внутрь, в целиком в сборе. Сразу распредвал, который держится на раз болт, два болт, ну и вот это ушки его. Второй держится так же самое. Да, то есть не разбирая помещал. Здесь так не получилось, потому что очень маленькое расстояние цепи. Для того, чтобы в него попасть, нужно в любом случае было распредвал изначально ставить отдельно, звезду потом вставлять отдельно. Итак, мы установили последний балансировочный вал выпускной левого распредвала. Затянули болты. Да, то есть здесь стоят болтики новые из нержавеющей стали, потому что старые были, мне они не нравились. Мы решили их заменить. Вот, получается, как мы изначально говорили, то есть в плоскости, как я показывал, да, все у нас здесь, все метки сошлись на одной голове и на второй голове также они сошлись. А теперь как проверить точно, ну, то есть контрольная проверка установки, то есть правильно мы установили или нет. Нужно шкив, да, выставляется ровно перпендикулярно на 305 градусов, то есть есть метка 305 градусов. И здесь есть смотровые окошечки, вот они здесь и здесь. Два. И внутри смотровых окон у нас эти вот шилдики, которые на дисках находятся, должны четко, ровненько в окошечках появиться. Как здесь, так и здесь. И это означает то, что метки установлены абсолютно верно. То есть данный двигатель, на данном двигателе метки установлены идеально. То есть двигатель будет работать шикарно. Дальше что мы будем делать? Сейчас мы промажем герметиком головки блока, установим клапанные крышки, да. Затем промажем также герметиком передние крышки распредвалов. Все это мы установим, затянем, после чего будем присоединять коробку. Смотрим. Наконец-таки двигатель приобрел вид двигателя. Все, в принципе, уже установлено. Цепь стоит. Метки выставлены, распредвалы закрыты крышками клапанными. В принципе, он полностью готов. Уже накинута цепь на него для того, чтобы его вывешивать, присоединять его к коробке, а также вставлять его в двигатель. Как намазать герметиком крышку, клапанную крышку, я рассказывать не буду, потому что это, в принципе, элементарно, да. Двигатель вывешен на подкатной кран. Вот таким образом собрана конструкция из цепи, вернее. Как говорится, как эмблема этой машины, да? Трехконечная звезда. Вот коробка. Коробку я еще не прицепил, но уже вот подготовил, поставил ее на подставке. И сейчас она уже будет установлена скоро. Блин, ничего не видно. Коробка, бублик уже на месте стоит. Да, то есть коробку сам не я диагностировал, давал диагностировать человек очень ответственным в этом плане. Потому что сделать двигатель это одно, коробку делать совершенно другое. Вот. Сейчас мы ее состыкуем, поднимем и повезем в другой гараж уже для установки в моторный отсек. Двигатель уже в подвешенном состоянии находится на стойке. Коробка к нему состыкована. Вот, как видите, здесь. Что касаемо бублика. Бублик вставляется одновременно с коробкой. Вот смотровое окно.
в котором мы видим болты бублика. Для того, чтобы их раскрутить, приходится снимать это смотровое окно. Вот эти вот болты выкручиваются, и потом только снимается коробка. Ну, по-правильному, если делать. Также она затягивается. Сначала вставляется коробка с бубликом вместе спокойно, и вот эти болты затягиваются. Затягиваются они с помощью ключа и предварительно смазаться локтайтом, для того, чтобы она не раскрутилась и не повылетала. Вот. Сейчас эта вся конструкция коробки и двигателя будет перемещаться в другой гараж, да, по улице, с помощью вот этих вот листов фанеры или как это. И там уже будем готовить его к погружению в моторный отсек. Двигатель перенесен в соседний гараж и будет устанавливаться. Для того, чтобы вкатить двигатель на кране в гараж весом, там сколько примерно, килограмм 500, наверное, весит, пришлось прибегнуть к помощи лебедки, да, которая постепенно, понемножечку угоняет всю эту конструкцию в гараж. Так, наконец-таки двигатель установлен в моторный отсек. Вот он лежит, еще цепь не успели скинуть. Вот, вогнали его, частично проводку накинули, ну так, по мелочи. Подключили стартер уже сразу, потому что единственный момент, стартер нужно подключать на вывешенном двигателе, то есть до того, как вы его вставите, потому что потом подвесить ним будет практически нереально. Вот. Сделали диагностику рулевой рейки, посмотрели, что там было. Там были пару сальничков, которые немного поддубели, мы их заменили, чтобы рулевая рейка работала хорошо. Что касаемо раздатки. Раздатку будем закидывать тоже сегодня, но уже позже. Вот. В этой серии мы как раз таки закончим на то, что двигатель будет воткнут в моторный отсек. Вот, еще один момент. Очень большое внимание уделите выхлопную трубу. Вот здесь они подключаются к выпускному коллектору. Да, почему? Потому что объясню, как мы вгоняли его сюда. То есть входил он с одной, только лишь с одной трубой. Да, потому что вторая труба не проходила. Чисто, ну, здесь места не хватало. Приходилось потом из ямы сюда ее вытаскивать и вот уже здесь закручивать. То есть, в принципе, тоже закрутилось. Единственное, что нужно будет снимать кардан, передний кардан, да, то есть, когда будете снимать кардан, будьте очень осторожны, потому что карданы там очень такие нежные, и вы можете его просто-напросто, он может выйти не там, где нужно, и он может выйти там, где находится подшипник кардана, и это будет очень большой геморрой, потому что ставить шарики обратно будет очень тяжело. Вот на коробку стоит немного косовато. Вот стыки труб будет. Вот это вторая выхлопная труба идет у нас. Далее. Вот на полу есть раздатка. Ухо от коробки. Кардан. Там задний кардан. В общем, раздатка крепится к коробке. Зажимается вот этим вот ухом. Затем подключается задний привод через кардан, передний привод через кардан. Стыкуются трубы. Далее здесь есть проводка, это в основном лямбды подключаются. Вот. Ну потом перейдем уже наверх. Частично установлено навесное оборудование. Вот. Сейчас идет установка кардана на переднего, заднего и раздатки. Вот, все происходит внизу. Сейчас покажу вам. Вот так. Это у нас коробка.
Вот одна раздатка уже прикреплена. Крепится на 8 болтов. Вот, частично проводка здесь уже проведена, но еще не подключена. Вот они лямбды. Вот, будут подключаться они вот сюда, когда коробка станет горизонтально. Вот. Остается еще у нас выхлопные трубы. Вот здесь будут крепиться, когда тоже все выровняется. Сейчас будем домкратом поднимать подушку коробки для того, чтобы подключить задний кардан. Вот он. Вот сюда. А также передний кардан. Это не ответной части. По 6 болтов. Подведем итоги сегодняшнего дня. Итак, сегодня мы всунули двигатель. Мало того, что мы его всунули, мы его еще до конца собрали. Выставили метки, затянули головы цилиндров. Двигатель находится уже внутри машины. Следующим этапом будет подключение приводов, раздатки, также подключение впускного коллектора. Ну и в принципе затяжки подушек двигателя. Вот, и установки проводки. После этого, как мы все это сделаем, будет отдельная серия, в которой мы будем заливать масла, менять фильтры сразу, промывать двигатель, запускать. Ну, для начала вообще нужно запустить. Если он запустится, это уже будет полдела сделано. Так что смотрите. А сейчас всем пока. До скорых встреч.